Я знал, что у тебя все получится. Ну да, получилось. Аня сделала паузу. Но если честно, я теперь безработная, так что ипотеку плати сам. Решила пошутить она и проверить реакцию свекрови, потому что у нее в голове засела мысль о том, что свекровь что-то скрывает. На лице Михаила застыло удивление, но сказать он ничего не успел. «А кто нас теперь кормить будет?» Валентина Петровна так резко поднялась, что стул едва не опрокинулся. «А я ведь сразу знала, что она хитрая такая. Сначала замуж за моего сына вышла, а теперь вот, нате, возьмите, карьеристка нашлась». Анна почувствовала, как улыбка медленно сползает с лица. «Валентина Петровна, вы успокойтесь, пошутила я, пошутила. Есть повышение, и это хорошо для всей семьи». «Хорошо кому?» — свекровь всплеснула руками. «А детей кто воспитывать будет? Кто за хозяйством будет следить? Ты же теперь совсем с ума сойдешь от своей важности?» Маша испуганно смотрела то на маму, то на бабушку. Михаил неловко ковырял вилкой котлету. «Мама, ну перестань, не надо ссориться», — тихо сказал он. «А ты, Мишка, не мешайся», — отрезала Валентина Петровна. «Я прожила 63 года, знаю, к чему это приведет. Сначала повышение, потом командировки, а потом...» «А потом что?» Анна встала, скрестив руки на груди. Можно было считать, что ужин был закончен. Семья перешла в гостиную. Валентина Петровна устроилась в своем любимом кресле с вязанием. Михаил замер на диване с нечитаемой газетой, а Маша села за стол делать уроки, но постоянно поглядывала на взрослых. «А потом ты забудешь про семью», — продолжила свекровь, яростно двигая спицами. «Будешь носиться со своими делами. А мы что? Кто за домом следить будет? За ребенком, за хозяйством? И пенсия у меня маленькая, так что не надейтесь». «На вашу пенсию мы и так не живем», — сухо заметила Анна. «Мы сами с Михаилом содержим семью». «Ах, вот как! Вот как!» Валентина Петровна отложила вязание. «Значит, получается, я вам в тягость. Значит, старую мать уже выгнать хотите?» «Мама, никто никого не выгоняет!» Наконец подал голос Михаил. Аня просто думает только о себе», — перебила его свекровь. «А что я ем? Воздух? Коммунальные услуги кто оплачивает? Лекарства кто покупает?» Анна почувствовала, как в груди разгорается знакомое пламя обиды. «Валентина Петровна, давайте честно. За 5 лет совместной жизни вы ни разу не предложили помочь с расходами. Всегда говорите, что пенсия маленькая, денег нет». «А потому что их и правда нет», — возмутилась свекровь. «Что с нас, пенсионеров, взять? Ну, доживаем на крохи». «Мама, а вчера бабушка покупала в магазине красную икру». Неожиданно вмешалась Маша. «И еще те дорогие конфеты в золотистых обертках. Говорила, что это сюрприз». Анна медленно повернула голову к дочке, потом перевела взгляд на свекровь. Валентина Петровна заметно побледнела. «Машенька, да ты что? Ты что-то путаешь?» «Нет, не путаю. А еще
Бабушка вчера разговаривала по телефону и говорила: «Не волнуйся, Света, деньги на лечение я дам, у меня есть». В комнате повисла тишина. Михаил отложил газету и внимательно посмотрел на мать. «Мама, а ну-ка, объясни, будь добра». «А чего тут объяснять? Чего объяснять? Машка все выдумывает». Валентина Петровна нервно теребила край платья. «Дети, они такие фантазеры, сами знаете». «А Света — это ваша соседка, тетя Света?» — уточнила Анна. «Та, что в прошлом месяце операцию делала». Ты пойми, просто обещала помочь, обещала, но денег-то у меня нету». «Бабушка, а это что?» Маша вытащила из сумочки свекрови, стоявшей на столе, банковскую выписку. «Тут такие большие цифры написаны». Анна взяла бумагу дрожащими руками. Цифры на счету заставили ее присесть на диван рядом с мужем. У нее буквально выпала из рук ложка, которой она размешивала чай. 78 тысяч! Прошептала она. У Михаила отвисла челюсть. Он смотрел на мать, словно видел ее впервые. «Мама, откуда такие деньги?» Валентина Петровна сжалась в кресле, как провинившийся ребенок. Это моя квартира. Я ее продала 3 года назад». «Какая квартира?» Анна почувствовала, как земля уходит из-под ног. «Ну, та двухкомнатная на окраине». 3 года назад мы едва концы с концами сводили. Анна вскочила с дивана. «Помните, как мы занимали деньги на ваши лекарства? Как я подрабатывала по выходным, чтобы Машке новую куртку купить?» Михаил еле сдерживал гнев. «Мама, ну как же ты могла?» «Я боялась я», — всхлипнула Валентина Петровна. «Боялась, что останусь одна, что вы меня содержать не захотите. Я хотела иметь запас». «Запас за наш счет?» — горько сказала Анна. «Пока мы последние копейки считали, вы спокойно деньги копили». Маша испуганно смотрела на плачущую бабушку. «Мама, а бабушка плохая?» Анна присела рядом с дочкой, обняла ее. «Нет, солнышко, бабушка неплохая. Она просто испугалась и поступила неправильно». Михаил наконец встал с дивана и подошел к матери. «Мама, я, конечно, понимаю все твои страхи, но то, что ты делала все эти годы, это подло. Мы с Аней ни разу не давали повода думать, что бросим тебя». «Но я же не тратила эти деньги на себя, не тратила», — оправдывалась Валентина Петровна. «Я экономила, жила на пенсию, скромно». «А когда Маша болела и нужны были дорогие лекарства?» — тихо спросила Анна. «Когда я просила вас хотя бы символически помочь с продуктами?» Я тогда думала...» «Ты думала только о себе, мама», — Михаил говорил спокойно, но твердо. «Но теперь все изменится. Завтра мы поговорим о новых правилах совместного проживания». Валентина Петровна кивнула, не поднимая глаз. Анна прошла на кухню, поставила чайник. Руки все еще дрожали от потрясения. 5 лет экономии, отказы себе в самом необходимом, а рядом жил человек с приличной суммой на счету.
Аня! Михаил зашел на кухню, обнял жену со спины. Ты прости все-таки маму. И за то, что я молчал все эти годы. Но ты же не знал? Не знал, но должен был почувствовать. Должен был защитить тебя от ее упреков. Анна повернулась в его объятиях. Но главное, что теперь мы знаем правду, и твое повышение — это действительно хорошо, улыбнулся Михаил. Ты начальник отдела в нашей семье.